делать, либо... Человек. По его словам, развернуты дополнительные койки. Кроме того, снова заработал коронавирусный госпиталь в подмосковном парке «Патриот». Ранее сегодня Минобороны сообщила, что развернет специализированный госпиталь для борьбы с ковидом в Московской области по просьбе главы региона. Летом он уже функционировал на территории подмосковного парка «Патриот». Операторы связи просят московские власти разрешить салонам связи работать в нерабочие дни в связи с социальной значимостью. Об этом сообщили ТАСС в пресс-службе одной из компаний. Ранее сегодня в Москве выявили первых нарушителей режима нерабочих дней. Ими стали салоны связи и оптики в центре Москвы, рассказал инспектор объединения административно-технических инспекций Москвы Андрей Поплавский. По его словам, салоны нарушителей выявили на Новом Арбате. Теперь юрлицам грозит штраф в 300 тысяч рублей. В случае установления факта причинения вреда здоровью людей может быть назначен штраф до 1 миллиона. Деятельность организации также может быть приостановлена на срок до 90 суток. Глава «Газпрома» Алексей Миллер и вице-премьер Молдавии Андрей Спыну в четверг продолжили переговоры по условиям нового контракта на поставку российского газа в республику, которые начались в Петербурге накануне. Встреча опять закончилась без результата. Об этом сообщили в российском газовом холдинге, передает Интерфакс. В «Газпроме» напомнили, что действующий контракт на поставку газа в Молдавию истекает в понедельник, 1 ноября. Обсуждение в парламенте Польши нового закона «Стоп ЛГБТ» спровоцировало протесты в Варшаве, передает ТАСС. Закон запрещает так называемые парады равенства и прочие сборища представителей сексуальных меньшинств. Например, в нем содержится запрет участвовать в маршах в одежде эротического или сексуального характера. Документ также запрещает собрания, участники которых ставят под сомнение то, что брак является союзом исключительно мужчины и женщины. Собравшиеся сегодня вечером около здания Сейма пригрозили провести такой парад равенства, какого в республике еще не было. Между тем, большая часть поляков придерживаются здоровых традиционных взглядов на семью. Они поддерживают новый закон. Сегодня парламент Польши приступает к его рассмотрению. Погода. По данным Центра Фобоса, в Петербурге завтра облачно с прояснениями, плюс 11-13, в Москве в пятницу небольшой дождь, ночью в городе плюс 3-5, днем 8-10 градусов. Москва 97,6. Санкт-Петербург 89,3. Иногда столько вопросов. Что происходит? В чем причина? К чему все идет? Почему так? А если иначе? Как добраться до истины? Возможно, пройти сотни дорог, выслушать тысячи мнений, не раз вернуться назад, сменить десятки учителей, снова сбиться со следа. Или же все, что мы ищем, уже здесь. Программа «Железная логика» с Сергеем Михеевым и Сергеем Корнеевским. По будням после 11 часов на радио Вести ФМ. Соединенные Штаты Америки. Они вообще какие? Хорошие или плохие? Растут или в упадке? Номер один или им так только кажется? Наблюдаем за политической жизнью США прямо в Нью-Йорке. Программа «Штатный корреспондент». Валентин Богданов. Про Америку из Америки. Каждую пятницу после 18 часов. На радио Вести ФМ. Свисток судьи. Пас. Еще один. Навес в штрафную. Отчаянный прыжок вратаря. Великолепный каскад из 2 тройных тулупов. Сегодня он демонстрирует прекрасное катание. Но его встречают жестким силовым приемом. Шайба мечется в центре площадки. Мощный выстрел от синей линии. 3-я мишень закрыта. 4-я, 5-я. Мимо. Штрафной круг. Весь спорт. Каждый день. На радио Вести ФМ. В Москве 20 часов 36 минут. Москва и область перешли на режим нерабочих дней. Сфера услуг закрылась. Работают только продуктовые магазины и аптеки. На дорогах и в метро стало заметно свободнее. Наш корреспондент Александр Санжиев оценил жизнь города в первый день вынужденных каникул. Сейчас он находится на связи со студией. Саша, добрый вечер.
Александр, здравствуй. Ну, что касается дорог, то загруженность сегодня, когда, по крайней мере, я ехал в редакцию, была достаточно высокая. Она напоминала, наверное, загруженность понедельника, первого и самого простого с точки зрения дорожной обстановки, буднего. Да, действительно, дороги загружены, но это можно объяснить тем, что кто-то все-таки вынужденно работает на предприятиях, так сказать, непрерывного цикла, да, а кто-то еще разъезжается по дачам, как людям было рекомендовано больше проводить времени на свежем воздухе. Что касается магазинов, ну, к сожалению, такая же история. Я сегодня специально прошел по разным торговым центрам, по большим, по маленьким, по совсем маленьким магазинам, по аптекам, проехал в трамвае, на автобусе, в метро. К сожалению, везде много людей. Везде. И, ну, может быть, конечно, меньше, чем раньше, но не настолько, как этого, в принципе, хотелось бы для того, чтобы остановить распространение инфекции. Что касается вот тех магазинов, которые не работают, ну, судя по всему, все люди, которые посещают эти магазины, пошли в другие. Я напомню, да, вот с сегодняшнего дня работают магазины не продовольственной торговли, также если свести все коротко, все это постановление, то работают магазины первой необходимости. Но здесь такой момент, что магазин может работать, если в его ассортименте есть товары, где продаются 30%, в ассортименте есть 30% товаров первой необходимости. Ну и что вы думаете? Получается так, что различные алкогольные магазины работают, потому что они добрали вот этот ассортимент на 30%, и какие-то заведения полностью закрыты, включая рестораны, бары, кинотеатры, парикмахерские, салоны красоты, фитнес-центры, химчистки. Ну а вот алкогольные магазины в чистом виде, да, в котором они есть, закрыты. Ну а про магазины, точнее отделы в обычных магазинах алкогольные, они открыты и работают, все в порядке. Так что, как говорится, тем, кто хотел приобрести горячительные напитки, нет никаких проблем. Ну и сегодня вот появилась информация, что салонам оптики и мобильной связи на Новом Арбате в центре Москвы грозит штраф до 1 миллиона рублей или приостановление деятельности на 90 суток за нарушение режима нерабочих дней. Ну, ранее сообщалось, что все-таки салонам связи можно работать. А вот что касается оптики, то вот она как-то слегка выпала. С одной стороны, это не совсем, скажем так, объект первой необходимости, но с другой стороны, людям, у которых сломались очки, которым они срочно нужны, но не будут же ждать они еще там все праздники и как минимум сколько у нас, около 10 дней. Поэтому наблюдается некоторая такая вот сейчас еще для многих москвичей и гостей города неразбериха, что-то работает, что-то нет, какие-то точки, где продают еду, полностью вообще закрылись, какие-то работают на вынос, где-то можно сесть на лавочке, где-то вообще все огорожено лентой. Но в целом, как-то людей это уже не сильно удивило, потому что все были готовы благодаря средствам массовой информации, но и знают опыт предыдущих выходных. Судя по моим наблюдениям, все отнеслись к этому спокойно, и из тех точек, которые закрыты, переместились в те, которые открыты, а их, в общем-то, достаточно.
Спасибо, наш корреспондент Александр Санжиев. В Петербурге с 8 ноября вводятся дополнительные коронавирусные ограничения. Общепит, кинотеатры и объекты досуга будут работать только до 11 часов вечера. Соответствующие изменения в 121-е постановление внес губернатор города Александр Беглов. А в ресторанах и местах оказания услуг Московской области могут ввести QR-коды после нерабочих дней. Об этом сообщил губернатор Андрей Воробьев. В регионах родители беспокоятся, что без QR-кода или справки о вакцинации нельзя будет заходить в помещение детского сада или в объекты физкультуры и спорта, где располагаются секции. И не беспочвенно. Сегодня глава Карелии Артур Пашенчиков заявил, что с 1 декабря родителям при посещении детского сада или школы будет необходимо предъявить QR-код, справку о вакцинации или отрицательный ПЦР-тест. Такие же ограничения будут касаться и спортивных школ.